Представники органів місцевого самоврядування Красноградського, Кигичівського, Сахновщинського та Зачепилівського районів зібралися разом на початку червня в селі Кобзівка. Тут, у приміщенні сільського будинку культури, за участю голови Харківської обласної ради Сергія Чернова відбувся семінар. Практикум обговорювалися питання внесення змін до конституції України щодо реформування органів місцевого самоврядування, нові правила обігу публічної інформації. Та низка інших важливих питань, які стосувалися діяльності органів місцевого самоврядування. За словами Сергія Чернова, такі семінари по практикуму є корисними для представників органів місцевого самоврядування, адже сприяють обізнаності депутатів, працівників апарату, поширюють чимало важливої інформації, важливої в роботі. Користуючись нагодою, голова Харківської обласної ради проаналізував хід реалізації концепції реформування місцевого самоврядування в Україні на даний час. самая главная и необходимая реформа в стране, которая должна была быть реализована, это реформа власти. И в первую очередь власти, которые ближе всего, ну, наближены к людям, а то есть органов местного самоуправления и территориальной организации власти. И, конечно же, как бы задним числом говорить, конечно, сейчас, наверное, может быть, но некорректно, но с теоретической точки зрения это должна быть Первая реформа, которая проведена в стране. Если мы определились и хотим строить страну с рыночной экономикой, демократическую и э, с развитым гражданским обществом. И мы этого не сделали. В первые дни независимости э, делали попытки отдельных отраслевых э, реформ, не доводя их до конца. И сегодня, в первую очередь, жизнь сказал о том, что это огромная ошибка и сегодня множество проблем, которые мы имеем из-за того, что мы за это время выстроили надцентрализованное государство, которое не может обеспечивать тот путь развития, который стратегически выбран украинским народом в построении современного европейского государства. Поэтому концепция реформ местного самоуправления территориальной организации власти, которая принята правительством 1 апреля текущего года, она сегодня поддержана во всех территориальных громадах страны, во всех регионах, всем экспертной средой и отечественной, и зарубежной, потому что к этому мы шли уже не один год. Эти вопросы, эту необходимость мы обсуждали не один год. И сегодня действительно люди с большой надеждой ждут качественных изменений. Прошло два месяца с, дня принятия концепции. Сегодня лежит, ну во всяком случае, я знаю, пять законопроектов, подготовленных полностью, которые бы могли бы дать старт реформам. И э, приняв эти законы, мы могли бы сказать, что не только Кабинет министров сегодня поддерживает реформу по децентрализации власти, но и народные избранники, улицы Верховного Совета тоже э, хотят этих реформ. Пока этого не происходит. За два месяца не принят ни один закон, который бы э, ну, дал старт реформам местного самоуправления и территориальной организации власти. Все... Сегодня органы местного самоуправления и люди и хотят, и требуют от народных депутатов внести изменения в Конституцию и раз и навсегда провести в соответствии ну, нашу жизнь с ну, нормативами и правовым укладом.